Вие знаете историю Елисея. Елисей был слугой Илья. И благодаря тому, что он служил добросовестно, он смог иметь дерзновение просить у своего господина двойное помазание. И кто из вас знает, что он получил его? Безусловно. Потому что Илья сделал 7 крупных чудес, когда мы считаем то, что отмечено. Но Елисей сделал 13. И вроде бы он получил двойное помазание. Но начинает возмущаться. Почему не двойное? Если двойное, должно быть 14, а не 13. Но если считаете вот так, это получится 13. Но я вам скажу, что действительно это было двойное помазание, потому что вы помните, когда он уже был мертвым, так? Когда вы бросали на него этого трупа, то труп воскрес, потому что прикоснулся к костям Елисея, который уже был до того несколько десятки лет мертвым. Это было его 14-е чудо. Двойное помазание. Помазание работает, слово работает. И верность Божья пребывает вовек. Даже после смерти, то, о чем вы доверяете Господу, вашей семьи, за ваших внуков, за ваших детей, Господь все равно услышал и принесет его в исполнение. Аминь. Но не об этом речь сегодня, это просто слово для кого-то здесь. Но, короче, Елисей получил двойное помазание. И стал великим человеком. И сделал двойное чудо. И, конечно, у Елисея также был слуга, который мог бы получить, может быть, тройное помазание. Потому что если он даже получит двойное помазание Елисея, поймите, что он уже, это уже достаточно для него, чтобы он стал самым великим пророком в Ветхом Завете. Но это не произошло. И то, что помешало ему, чтобы это не произошло, это то, о чем мы будем говорить сегодня. И камень притекания в его жизни очень часто становится камнем притекания в жизни многих людей сегодня. Конечно, очень мало людей и служителей особенно, кто бы сознательно украл и воровал денег. Может быть, никто это не делает. Но есть некоторые вещи, которые происходят с нами, которые потом склоняют нас к тому, что мы становимся не очень порядочными в области финансов. И есть искушение, которое приходит, есть бес, который искушает в этом направлении. И это есть один из просто, допустим, когда я был в Беларуси еще, я там молился, мы собрались начинать церковь одну, я делал у себя ночной молитвы, сам один с Богом, просто молился всю ночь. И где-то 3 часа Бог, я ходил туда-сюда, и Бог говорит, присядь, я сел. Говорит, слушай, я тебе доверяю многое, чтобы ты вошел в служение, в моем служении. Но когда ты пойдешь в служение, никогда не имей дела с деньгами. Ты будешь глава, может быть, ты будешь высоко, ты будешь подниматься, но я не хочу, чтобы ты имел дела с деньгами. Это был шок для меня моральный. Потому что я думал, что к этому времени у меня не было ни одного вопроса, ни одной проблемы с деньгами. Я так оскорблен был, оскорбился, как бы, обижен, что как это, но Господь, ты знаешь, что я вообще не имел проблем в этом деле, абсолютно. Но он ничего не говорил, он мне не дал объяснение. Все. Но это была так четко, что я ее написал. Он просто продолжал говорить. И мне дал систему, как это устроить. Когда в служении. Тогда это было 90, может быть, первым или 90. Это где-то 5 лет до того, как я начал вообще эту церковь здесь. То я еще раньше намного. Но я не забуду это никогда в своей жизни. И мне дал какие-то пару указаний, только 2 слова, что нужно делать, чтобы избежать таких проблем. Но тогда я был оскорблен, но сегодня я больше понимаю Бога, чем когда-нибудь.
Потому что если наши деньги, если, допустим, тогда я не был искушаемый, потому что у меня да и копейка не было. $1 даже не было. Конечно, куда искушение. Но когда деньги начали приходить, мои руки сейчас, через мои руки, десятки тысяч долларов, да? Сотни тысяч долларов. Допустим, в этом году деньги, которые наша церковь благословила другим церквям, наверное, больше 30, может, больше 50 тысяч долларов. Только благословение от нас. Значит, если я даю другому 50 тысяч, 30 тысяч, 10 тысяч, а у меня самого нету тысячи, иногда дьявол может задать вам этот вопрос. И ты считаешь себя пастором этой церкви. Но это даже не самый большой соблазн. Самый большой соблазн – это когда мы начинаем использовать свои деньги, чтобы делать дело Божие. Мы делаем благое дело, да? Мы такие добрые, правильно? Но я думаю, что пастор Людмила будет говорить об этом больше днем. Но это начало падения многих людей, материальные и финансовые проблемы. Потому что когда ты начинаешь использовать твои деньги, чтобы делать дело Божие, я тебе гарантирую, ты не сможешь избежать, что однажды ты будешь использовать деньги церкви на твои нужды. Потому что однажды ты скажешь, ну какая разница, я уже, ну тогда я на церковь свои деньги отдал, но теперь это церковь, ну я непонятно, ну никакая разница, ну я же свое иногда туда, иногда, ну это, ну я же не беру, Вот это момент самый опасный и самый распространенный, когда люди начинают смешивать Божьи деньги, церковные деньги, деньги организации, деньги миссии со своими личными. Сначала это идет с благими намерениями, а потом ты уже не обратишь на это внимание, что это церковные деньги, ты говоришь, да, но я же тогда использовал $100 на церковь тогда, а это всего лишь 20, какая разница, все равно мои деньги достал. С этого и беда начинается. И когда эта практика начинает больше и больше начинает развиваться, извращение приходит. И дух, конкретный дух, извращение, материальное извращение начинает действовать на вас. Вы не будете знать. Это самый такой распространенный источник соблазна в материальном направлении для служителей. Но третий такой источник соблазна для людей, это только, конечно, не очень опытные служители могут совершить такую ошибку. Это тоже мало кто, мы уже становимся более умными сейчас. Но иногда есть такие люди, которые это делают. Когда служитель сам или только его семья занимается финансами в церкви. Либо сам пастор, либо только он, или он с его семьей, с его женой. Потому что вы думаете, только я могу доверить, только себе могу доверить. И вы начинаете сам подписывать бумаги на финансы, или начинаете расположаться, или начинаете, тогда это третий источник падения и соблазна финансовые. Я помню, когда Бог это мне говорил по поводу финансов, что не трогай денег. Он говорит 2 слова от Божьи. Назначай людей, которые будут заниматься этими делами, финансы. А ты только будешь проверять цифры и бумаги. Это во-первых. Во-вторых, разрабатывай политику, финансовую политику. 2 вещи. И это все меняет. Все меняет. И знаете, это очень больно, то, что я сейчас скажу, но реальность жизни такая, что я очень часто обращаюсь среди, так называемых больших людей, да, помазанников. Потому что меня тоже считают как большой человек. Но это неправда. Потому что мы все большие во Христе. Только кто-то уже использовал свой потенциал, кто-то еще нет. Но я использую свой потенциал. Но я обращаюсь, вращаюсь среди больших помазанников, так? Которые имеют большие служения.
И когда мало езжу, но когда я приезжаю иногда, либо здесь, в Советском Союзе, либо за рубежом, и я прихожу и вижу порядок, и организации, и структуры, и финансовую политику. Многих людей просто нету политики. Просто нет политики. Особенно в бывшем Советском Союзе здесь. Это ужасающая истина, которая больна до слез. Они не знают, помазанники, они думают, что они живут по вере. Однажды я был на одной конференции, и пастор мне говорит, он позвал в моем присутствии бухгалтера своего, и говорит, бухгалтер, а сколько у нас мы собрали сегодня? Тот говорит, сколько-то. И он говорит, слушай, а там в банке или где-нибудь еще что-нибудь осталось? Он говорит, нет, мы уже все отдали на аренду тогда вчера. Он говорит, сегодня вот мне надо проповеднику что-то купить или может что-то там еще есть. Это большая церковь, тысячи, много тысяч. Это все знают, о ком я говорю. Но большой люди, и он мне потом рассказывает по машине, на машине говорит, что знаешь, мы живем по вере постоянно. Может кто-то пришлет десятину из нашей церкви или кто-то. Короче, каша, ерунда, мусор. Нету политики. И он мне объясняет постоянно, что мы такое делаем, и постоянно нету ничего дома. И его водитель начинает говорить, да, потому что его водитель, бухгалтер, как родственник или жена или что-то такое. И начинает объяснять, что действительно моя жена так, она так выкручивается. Но так старается, что, потому что постоянно нету денег в церкви, постоянно красный. А там тысячи вращаются, потому что нету политики. Слушайте, Притчи 6:13, да, или какой? Написано, что много бывает на ниве бедного, но из-за беспорядка гибнет все. Но Бог говорит, что он бедный, да? Давай мы посмотрим. Я не запомню какое-то место. Кто-нибудь найдите мне, а? 12, да? 13, да? 13, да, или? 13 или? 23, 13-23. Да, много хлеба бывает и на ниве бедных, но некоторые гибнут от беспорядка. То не то, что Бог же признает, что он бедный, да? Вроде бы бедный. И говорит, что даже у бедного, даже у самого бедного, много у него бывает на ниве. Прикинь? Представляете? Он бедный, но даже у бедного много бывает на ниве. Но все гибнет, или некоторые гибнет, только из-за беспорядка. Алло, слушайте сюда. Проблема не в том, что у вас нет денег, или в вашем городе нет денег, или в вашей экономике нет денег, или в вашей селе нет денег. Проблема не в этом. Проблема в другом. Проблема в том, что вы еще не приобрели разумение, мудрость в том, как сохранить много, которое бывает, и которое гибнет, как сохранить, как резервировать, как презервировать, как умножить его, и как принести порядок туда. Вот где проблема. Проблема не в денег. У Бога, Бог никого не создал бедного или богатого. Много бывает, даже у бедного. Мы уже не говорим о средних, мы уже не будем говорить о богатых. Даже у бедного, в основном самого бедного, сами бедные. Даже у него. Поймите почему. Божий принцип истина. Бог каждому предлагает возможность. Бог дает каждому возможность иметь что-то. Но мало кто замешает эти возможности. Мало кто видит эти финансы. Допустим, апостол Том мне говорит, и другие мне говорят, мы, допустим, в Америку даем, или в другие страны, даем каждый год не меньше $50,000. Или 70 иногда. А это с Украины. Благословение, десятины и так далее. Он мне говорил вчера, что даже в Америке некоторые церкви даже об этом не могли мечтать. Они дают по $100. Вы приехали с Украины, с России, и он как они дают? Ну, вам $100, $200. И они ожидают, чтобы вы еще стали им рабами. Потому что поблажки вам делают, или как это? Ну, подачки.
подачка вам делают. Ну, вам, а когда они, а те, которые дают $200, $500, $1000, о, я короля. Это мы Украина здесь, это украинская церковь. Мы благословляем им $10,000, те, которые приходят проповедовать. Они уходят, у себя дома получают 1500. Потому что мы не принимаем клишу бедных. Нет, кто сказал? Бог отец всех нас. Но через мудростью устрояется дом. И разумом оно утверждается. Если мудрость и разумение на месте, у нас нет проблем, друзья. Это проблема, которая бывает часто у церкви, и которая потом приводит к финансовым кризисам и искушениям в области церебролюбия у служителей. Это сплошное просто из-за беспорядка и отсутствия политики. Это помазанники, которые я говорю, почти все всегда говорят, мы живем по вере. И что они имеют, что мы живем по вере? Им надо купить аппаратуру, или камеру, или что-нибудь. Они собирают все, что у них есть, и отдают. Продают еще что-то. А потом говорят, вот, мы потом начинают хвастаться. Вот какие у нас крутые аппаратуры. Зачем тебе надо хвастаться, чтобы купить большой или что-то такое? А потом ты говоришь, а потом начинают переживать, жена не дают деньги, там нет. Это беспорядок. Вы думаете, что это по вере? Есть у меня проповедь, так называется, разумная вера. Вам надо послушать эту проповедь. Разумная вера. Это не вера, это глупость. Но я ему, конечно, я им обычно они большие слишком, поэтому я им ничего не говорю. Я им говорю, как это? Потому что, допустим, у нас в церкви, если у нас красное, если у нас ничего нет, да, там, минимум будет $30,000 в кассе. Это когда красное. Не потому что мы держим деньги, мы сберегаем деньги, нам некуда девать. Нет. Это благодаря политике. И эти 30,000 я не имею права трогать. Или кто-то не имеет права трогать, потому что они принадлежат, они используют свои линии. Они вот потом вам расскажет пастор Людмила. Это во второй параллели. Как строить финансовые политики. Так, чтобы, даже если у вас ничего нет, да, физически нет ничего, вроде бы, но вы еще имеете достаточно, чтобы жить. Чтобы начинать новые церкви, если надо. Чтобы исполнить призвание вашей церкви все равно. Чтобы иметь приоритеты. Чтобы исполнять приоритеты, на что Бог вас призывает. Но я не буду говорить об этом. Пастор, на второе служение будет служить об этом. Но я хочу говорить сейчас пока что о проблемах, которые может быть, когда у нас нет парада, когда мы не ставим такие вещи, когда вещи не на своем месте. Мы просто начинаем себе усложнять жизнь. Вот Гехази, он мог быть самым помазанным пророком в Ветхом Завете. Но ему помешала жажда к деньгам. Похоть к деньгам. Давайте прочтем это местописание. 4 книга Царств, 5 глава, 20 по 27 стихи. «И сказал Гиези, слуга Елисея, человека Божия, вот господин мой отказался взять из руки Неемана, этого сирианина, то, что он принес. Жив Господь, побегу я за ним и возьму у него что-нибудь. И погнался Гиези за Нееманом. И увидел Нееман, бегущего за собою, и сошел с колесницы навстречу ему, и сказал, с миром ли? Он отвечал, с миром, господин мой, послал меня сказать, вот теперь пришли ко мне с горы Ефремовой 2 молодых человека из сынов пророческих, дай им талант серебра и 2 перемены одежд. И сказал Нееман, возьми, пожалуй, 2 таланта, и упрашивал его, и завязал он 2 таланта серебра, 2 мешка и 2 перемены одежд, и отдал 2 слугам своим, и понесли перед ним. Так, когда он пришел к холму, то взял из рук его и их, и спрятал дома, и отпустил людей, и они ушли. Когда он пришел и явился
Господину своему, Елисей сказал ему, откуда Гиези? И сказал он, никуда не ходил раб твой. И сказал он ему, разве сердце мое не запутывало тебе, когда обратился навстречу тебе человек тот с колесницей своей? Время ли брать серебро и брать одежды, или масличные деревья, и виноградники, и мелкий и крупный скот, и рабов или рабин? Пусть же проказа неименова пристанет к тебе и к потомству твоему навек. И вышел он от него белый от проказы, как снег. Вместе двойное помазание Елисея, Гиези получил проказа Неемана. Вместе двойное помазание он получил проклятие. И нам нужно, вот, проблема Гиези не был видный, не был замечен. Никто не заметил эту проблему, пока Нееман не приехал. Даже Елисей, наверное, не знал, что у него была эта проблема где-то скрыта внутри. Наверное, даже сам Гиези сам не подозревал, что у него мог быть проблемы в этом направлении. Я вам скажу, как боксеры, да, когда нокаут, наверное, я люблю смотреть бокс вообще. Если вы видите, иногда они попадают так, удары падают иногда, да? Это называется нокдаун. И это нокдаун, люди попадают в него только когда они не замечают удар, который идет. Когда они видят удар, который идет, они обычно блокируют. Но иногда есть такие удары, которые не ожидаешь. Ты даже не видишь, не успел поставить. И бокс попадает. Но даже если ты попался, и ты видишь, что он идет, ты настраиваешься, ты можешь не упасть. Но когда ты вообще не видишь, тогда люди попадают в нокдаун. Слушайте, то же самое с нами. Там те вещи, грехи, которые мы часто падаем, это чаще всего то, что мы не замечали за собой, то, что мы даже не догадывались, что у нас есть. Но это начинает проявляться в определенные моменты. Как у Геизи. Наверное, он сам не замечал за собой. Он даже не верил, что он мог когда-нибудь пасть в этот грех. Потому что многие из нас, может быть, тоже сидят и думают, что это мне не грозит. Вырастите, поймете. Он, наверное, тоже так и думал. И он жил с Елисеем. И было хорошо все. Он был хороший слугой. Пока Нееман не появился. Он, может быть, не был бы искушен в этом направлении, если бы он не увидел такую возможность, такое искушение. Посмотрят, чего мой Господин отказался. Но нам же дают. Но нам же дают бесплатно. Ну что это стоит? У него же куча, масса. Но нам же дают. Он же сам, я же не украл. Нееман же сам предлагает мне. Ну что там плохого-то? Тем более, что мы нуждаемся на самом деле. Мы же пророки, у нас нет таких вещей. Это нам нужно, это практически, то есть это разумно. Необходимость есть в этом деле. Нужда есть. И раз нужда есть, почему мы должны отказаться? Хорошо, может быть, моему господину не нужно, но я возьму. Потом я ему же помогу с этим делом. Я его же накормлю этим делом. Потому что я знаю, что я его раб, и ему нужно. Оправдание куши его столько. Потому что многие, которые, когда со служителями происходит, это не то, что мы приходим и начинаем грабить банк. Нет. Оправдание его столько. Вы думаете только, что ребенок родился. Это же не воля Божья, чтобы мой ребенок умер с голода. Поэтому это же наши деньги. Я же пастор вообще тут. Ну какая разница? Просто чтобы восполнить свою нужду. Ну какая разница? Зато и как раз проклятие пришло, проказа пришла. Ну какая разница, если церковь может себе позволить купить машину, почему пастору не купить машину? Церковный денег. И сам принимает решение. Почему? Нужно же мне, нужно. Безобидные вроде бы. Оправдание можно выстроить так, чтобы все было отлично.
Но это потом становится такой проклятием и проказой, и тормозом для нашего служения. Полностью. Вроде бы уважительные причины, это в твоих глазах. Но если это не твое, не твое. Если это церковные деньги, пускай церковный совет, или ваш пасторский совет, или ваш финансовый отдел решает, принимает это решение, что мы принимаем решение купить пастору машину. Мы принимаем решение, выделили какие-то деньги на семью пастора. Мы выделяем эти деньги, но не те для покупки квартиры для пастора. Но ты говоришь, допустим, когда наша церковь была, у нас было, наверное, 3000 человек в церкви. У меня не было собственной машины. Даже в церкви одна машина только была. Nissan какой-то там был, Toyota. Не потому что мы не могли себе позволить. У нас были деньги на это. Но мы не ищем своего, правда ли? То же самое с квартирой. У меня есть сейчас квартира, но я не купил. Церковь мне не купила квартиру. Я не взял деньги от церкви, чтобы купить квартиру. Я учу их жить по вере. Я тоже верил Богу, доверился Богу. И Бог мне благословил квартиру. Я купил, но я деньги получил. Я не говорю, что церковь не могла бы купить. Церковь могла бы. Но я не скажу это сам. Если я не сам это скажу. Так? Это другое дело. Принимаю это решение, но не я. Я слуга здесь, я пастор здесь, но это не мое хозяйство, собственное хозяйство. Я здесь занимаю должность. Есть люди, которые нам доверены это все. Мы принимаем решения. Я могу принимать решения в отношении к другим людям, но не к себе. Вы понимаете меня чуть-чуть? Гиези, не то, что он совсем уже такой плохой. Мы сейчас считаем это дело, да? И думаем, Гиези, это он вором был. Нет. Ему же это дают. Я не знаю, может быть, все мы бы могли отказаться на месте Гиези. Но Божий уровень настолько высоко, что он не только хочет, чтобы мы отказывались. И сейчас, допустим, слава Богу, что мы живем во время благодати и милости. Да? Проказа не приходит сразу. Но есть духовные последствия. И мы не понимаем, почему тогда нет прорыва. Мы не понимаем, почему нет такой победы. И я хочу вам сказать одно дело, друзья. Хотите или не хотите, у вас будут такие возможности. И у вас будут такие моменты искушения в области финансов. Дьявол придет искусить вас. Но представьте себе, если даже Иисуса в области финансов дьявол искусил. Евангелие от Луки, 4 глава. Евангелие от Луки, 4 глава. То есть это искушение придет ко всем нам, какой бы мы ни были сильными. Я сам думал, что я был сильным. Потом теперь я начал благодарить Господа, что Он мне это сказал однажды. Не трогать вообще денег и не иметь отношения к деньгам. Вы должны ставить себе, это еще один пункт, который вы должны заметить. Вы должны ставить себе под ответственности. Вы должны под отчетным кому-то. Либо в церкви у себя, либо бухгалтеру и кассиру, либо совету, либо кому-то. То есть должны быть взаимный отчет. Допустим, в нашей церкви есть административный совет, и все расходы, в основном, это распоряжается администрацией. Я пастор, я в духовном совете, я знаю, что нужно что-то, соглашаются со мной, так? И я тоже иногда рекомендую вещи какие-то покупать. И они мне, когда я даю отчет, когда я распоряжаюсь что-то, я ответственный перед бухгалтериями, те, которые это сами, они подписывают, я должен подписать, я должен дать объяснение для этого. Административный совет тоже должен дать такое объяснение, администратор тоже должен это делать. Но сами бухгалтерия должны прийти ко мне раз в месяц и давать отчеты. То есть такие взаимный контроль. Но, конечно, это другое дело, что есть другие люди, которые хотят манипулировать вас и так далее. Но не будем сейчас об этом говорить. Самое главное, чтобы мы пока не соблазнялись, и чтобы мы не имели проблему. Так? Евангелие от Луки 4.
6 по 8 стихи. И сказал ему дьявол: тебе дам власть над всеми этими царствами, и славу их, ибо она предана мне. И я, кому хочу, даю ее. Это материальное искушение. Дьявол показывает Иисусу все материальное и говорит, что давай, поклонись мне. Он показал ему царство, все царства. Итак, если ты поклонишься, то все будет тебе. Иисус сказал ему в ответ: отойди от меня, сатана. Написано: Господу Богу твоему поклоняйся и ему одному служи. То есть здесь дьявол не мог искусить Иисуса, 5 стих. И возведши его на высокую гору, дьявол показал ему все царства вселенной во мгновение времени. Дьявол не мог искусить Иисуса, пока он его не поднимет на высокую гору. То есть то, что я учу сейчас, это может быть не совсем вам грозит, может быть, сейчас. Но есть моменты, которые Бог будет, или дьявол поднимет вас на высокую гору. Когда вы будете подняты, когда Бог начнет благословлять вас финансово, когда Бог начнет благословлять вашу церковь, то есть вы достигнете высокого места. Вот я никогда не знал, что может быть такие даже мысли в своей голове. Но когда ты поднимаешься в высокую гору, тем выше ты поднимаешься, тем больше смотреть не надо быть. Поэтому даже Иисус, он прошел это искушение. Дьявол его поднял на высокую гору, показал ему все то, что можно обладать, то, что можно иметь. Тем выше вы поднимаете в служение, тем больше у вас будет появляться возможности иметь вещи и обладать вещи. Использовать. Но и я вам хочу сказать, дьявол ведет сражение и войну за то, чтобы ваше сердце где-то, чтобы что-то запало туда, чтобы вы что-то захотели иметь. Потом я буду говорить тоже, что приводит к этому и как можно, я буду говорить о том, от шага помощи, чтобы вы могли, чтобы как можно освободиться от этого, как можно не попасть в такое искушение. Есть конкретный дух. Это дух золота. Это Бог Мамона, дух Мамоны, который конкретно представлен. Это дух искусил Иисуса здесь. Этот дух показал, открыл Иисусу глаза, чтобы Иисус видел, какие возможности перед ним стоял. Чтобы Иисус думал об этом вообще. Это же мысли пришли. Это же не физически он повел его. Нет, это мысли приходят. Мысли. Посмотри, какую высокую гору. Посмотри, какие возможности. Посмотри, какая крутизна. Можно это все иметь. Или ты можешь это не взять себе, но используй это, чтобы свое имя понять. Используй это, чтобы свое служение построить. Используй это, чтобы создать свой имидж. Это же твое. Ты же вообще здесь самое главное. Допустим, как я. Если вы были пастором, как я, это еще хуже. Потому что я начал церковь сам. Приехал сюда, да? Делал объявление по телевизору, говорит, что кто хочет изучать Библию, приходит. И люди пришли прямо с улицы. Я мог говорить, вот я сам начал церковь. Я тут. Вообще, главный, значит. Значит, вообще, это если бы меня не было, ничего вообще не было. Крутой, big deal. Я вам скажу, дьявол найдет возможность вам что-то подобное подсказать. У Иисуса это было. Иисус разгадал и раскусил дьявола. Посмотрите, что Иисус сказал ему. Иисус сказал, сатана, написано, Господу Богу твоему поклоняйся и ему одному служи. Теперь слушайте сюда. Вы не поняли, почему Иисус так сказал? А я вам скажу. Дело в том, что вот искушение материальное Иисус понимает. И он понимал и раскусил дьявола, что материальное искушение, серебролюбие, это вопрос поклонения. Это вопрос служения. И теперь самое главное, то, что я хочу сказать. Если вы приходите в служение Богу, полное служение, или служение пасторства, чтобы получить деньги,
чтобы повысить свои уровни материальные, или как средство сосветиться, стать кем-то, утвердиться, состояться, то не Богу вы служите мамоне. Это то, что Иисус раскусил. Он говорил, представляете, дьявол только ему показал, посмотри богатство. Возьми это себе, если ты поклонишься ко мне. Это вопрос поклонения. Если твое сердце имеет сзади там, конечно, внешне, да? Мы все служим Богу, да? Мы строим церковь, мы служители пастыря, мы возьмем, но у тебя внутри-то Бог это знает. И ты сам это знаешь, между прочим. Только Бог знает, что ты бы хотел стать крутым, выглядеть как пастор Сандей, ездить на БМВ, на джипе ездить. Ты думаешь, что однажды Бог мне все равно доведет сюда. Однажды Бог все равно даст мне такие костюмы по $1000. Если вот ты ради этого стоишь и к этому желаешь внутри, на самом деле, это то, что в твоем сердце. И это то, что Бог считает, то, что в твоем сердце, не то, что ты делаешь. Это вопрос поклонения. Ты поклоняешься чему-то. Это значит, ты поклоняешься мамоне. Твой Бог это не Бог. Твой Бог это серебро. Твой Бог серебро. Твой церковь и так далее. Да, но мотив твой Богу-то понятно. Мотив твой это состояться. Мотив твой это стать крутым. Мотив твой это иметь престиж. Мотив твой это иметь достоинство. Бог, Иисус это понял. И говорит, нет, дьявол, не пройдет. Это вопрос служения. Написано, дьявол, Господу одному служи, и ему одному поклоняйся. Написано, что Иисус не говорит дьяволу, что именно Богу одному дьявол должен поклоняться. Не к дьяволу это слово относится. Он говорит, что дьявол, написано, что обо мне, а человеке, что человек Господу одному должен служить, и ему одному должен поклоняться. То есть, я должен только иметь один объект поклонения, только мой Господь. То есть, написано обо мне, что я буду только Господу одному своему поклоняться и служить. Он не говорит, что дьявол одному Богу должен поклоняться. Он знает, что дьявол не будет поклоняться. Он о себе говорит. То есть, я не помяну, имеется в виду, Бога ни на что. Это то, что Иисус имеет в виду. Это вопрос поклонения. И только одному ему я буду поклоняться. Я не позволю мысли о том, что я могу иметь, прийти ко мне. Я не позволю мысли о том, что я буду иметь, быть мотивом моей движения. То, что двигает вас, это то, что контролирует вас, вами. То, что двигает вас, это то, что является вашим Богом. Если двигает вас состояние быть крутым, вот это ваш Бог. Если двигает вас состояние состояться, это ваш Бог. Если двигает вас состояние, чтобы о вас сказали, что посмотри, большой человек, у него 10 000 человек в церкви, помазали. Это ваш Бог. То, что двигает вас и заставляет вас работать, служить, что внутри вас двигает, чтобы потом стать на пьедестале. Это ваша проблема. Это то, чему вы поклоняетесь на самом деле. Потому что ради этого чувства, ради этого хотения вы делаете это все. Вот почему многие из нас Бог не может дать успех. Потому что Он знает, что это уничтожит нас. Если Он даст нам еще, когда Он знает наше сердце, Он знает, что Он просто на погибели нас направляет. Поэтому Он некоторые не дают. Вот почему я и проповедую об этих вещах, чтобы мы исправили свое сердце, так прежде чем мы могли иметь настоящий успех. Вы со мной, не? Это вопрос поклонения. Бог денег всегда ищет и стремится к тому, чтобы мы делали вид, что мы поклоняемся Богу, но на самом деле, чтобы мы поклонялись Ему, чтобы мы поклонялись деньгам. Исход 32 главе. Исход 32. 24 по 29 стихи. И я сказал им, у кого есть золото, снимите себе. И отдали мне, я бросил его в огонь и вышел этот телец. Моисей увидел, что этот народ необузданный, ибо Аарон допустил его до необузданности.
посрамлению перед врагами его. И встал Моисей в ворота стана и сказал: кто Господин ко мне? И собрались к нему все сыны Левины. И он сказал им: так говорит Господь Бог Израилев: возложите каждый свой меч на бедро свое, и пройдите по стану от ворот до ворот, и обратно, и убивайте каждый брата своего, каждый друга своего, каждый ближнего своего. И сделали сыны Левины по слову Моисея, и пало в тот день из народа около 3000 человек. Ибо Моисей сказал: сегодня посвятите руки ваши Господу, каждый в сыне своем и брате своем, да не спошлет он вам сегодня благословение. Слушайте, друзья, из-за греха серебролюбия Бог принимает решение уничтожать целое общество Израиля. Почему такое суровое наказание? Но это слишком суровое. Причем он попросил братьев Левины, чтобы они убивали своими руками израильтян. Как это понять? За какой грех? Это сумасшествие. Чтобы ты уничтожил членов твоей семьи. Только потому, что они сделали себя, они превратили своего Бога в золото. Бог золото. Они изменили Богу. Они превратили золото в свой Бог. Они превратили золото в идол. Они превратили материальное имение в идол. Слушайте, когда материальное имение становится объектом поклонения, когда мы превращаем имение наше в идол, Господь истребляет с его стана таких людей. Он истребляет нас своими руками. Он даже не просит дьявола. Он попросит своих же людей, чтобы уничтожить. Своими же руками убивать. Потому что это самый большой грех. Если это останется, все общество Израилевое будет осквернено. И потерялся бы линия Израиля, через которую должен быть прийти Спаситель. Вот почему эта закваска должна быть убрана, чтобы не заквасила весь тест. Вы понимаете, о чем я говорю? Потому что это значит, они изменили Бога на образ. Потому что в этом мире, друзья, ты можешь поклоняться или Богу, или Мамоне. Ты кому-то поклоняешься. И это внутренний вопрос. Мы можем служить Богу в церкви, как эти люди были, они же были в стане Израилевой. Они были в церкви в пустыне. Это была церковь в пустыне. Внутри церкви есть некоторые, которые поклонялись идолу, Мамоне. Внутри церкви прямо. Поэтому, когда мы учим о процветании в церкви, которое классно, и я учу об этом, о процветании, то очень важно, чтобы иногда мы напоминали, мы всегда подчеркивали, не иногда, что все это, что мы зарабатываем, все, что мы делаем, мы это делаем, чтобы, это просто средство. Все, что мы зарабатываем, это средство, чтобы утвердить Царство Божие. Мы не работаем ради денег, мы не стремимся к деньгам, мы зарабатываем деньги, чтобы ставить его средство утверждения Царства. Только так. Если деньги, материальные изобилие превращаются в средством, ты упал, ты попался. Однако, после истребления этих людей, написано 3000 людей упали в один день. Слушайте, в церкви пустыни, послушайте внимательно. В церкви пустыни были 3 вида истребления. Первое истребление, которое было, погибло 23 000 человек. И это истребление было по причине прелюбодеяния. В церкви прелюбодеяния 23 000 человек упало. Второе истребление – это самое то, что из-за чего Бог гневается больше всего – блуд. Второе – это вот это золото, любовь, серебролюбие. 3000 человек было истреблено. И третье истребление, которое было, друзья, в церкви пустыни – это истребление бунтовщиков, когда люди бунтуют в церкви. Это серьезный суд. И когда мы читаем первое послание Коринфянам, 10 глава, все об этом описывается. Это второе по значимости истребление, которое было.
za to što они превратили средства объектом поклонения. Но посмотрите, самое интересное. Это не должно быть причиной или оправданием для нас, чтобы мы думали, что Бог не хочет дать благословение материальное. Посмотрите на 29 стих. После истребления этих 3000 человек, Бог сказал, ибо Моисей сказал, сегодня посвятите руки ваши Господу. Каждый в сыне своем и брате своем, да не спошлет он вам сегодня благословение. Бог все равно, то есть они имели благословение материальное, но они превратили это в идолопоклонство. Господь говорит, истребляй их. Они уничтожили их. Бог говорит, теперь вы, которые остались, очистите ваши руки. Посвятите свои руки. Потому что руки это средство заработывания денег. Это средство прихода материального изобилия. То есть руки ваши, значит, осветите и посвятите Богу, что все, что я буду зарабатывать этими руками, буду только служить тебе. И тогда я дам вам благословение. Посмотрите 29 стих. И не спошлет он настоящее процветание и благословение. Но эти благословения, которые уже придут, они придут только после посвящения рук. И тогда они уже будут святые. Вот почему я проповедую об этом теме сегодня. До того, как мы потом будем проповедовать о том, как иметь деньги, мы будем иметь посвященные сердца, посвященные руки. Чтобы когда эти деньги уже придут, тогда Бог может спокойно дать нам благословение. Это станет источником нашего истребления. А наоборот, источником утверждения Царства Божьего. Кто-нибудь со мной? Нет? Поэтому я не сторонник. Многие мои друзей тоже есть среди них, которые харизматики, которые они подчеркивают слишком много внешних вещей. В каком костюме ты ходишь, в каком машине ты ездишь. Это ерунда, ну при чем тут это? Какие Ямахи у вас стоят там, какая аппаратура на сцене стоит, какой телеаппаратура есть у нас, какие крутые. Детский сад. У нас есть это все. Но зачем? Ну, не это главное. Самое главное, вот сердце сначала. Вот у вас самое большое прославление, группа прославления, у нас 200 человек. Если мы соберем все наши прославления, видите, разные группы играют каждое служение, да? Если мы соберем наши прославления, наверное, 500 человек будет. Ну, зачем показывать цветы? Не этим мы живем. Это будет, это может быть, но это сначала идет вот это внутренней работы. Работы посвящения. А потом это будет, но это уже не будет наша цель больше. Это уже не наше сосредоточение. Мы уже не сосредотачиваемся на это. У меня хорошая машина, у меня хорошие костюмы, но для меня не стали ничего. Это то же самое, что у меня нет машины. Мне все равно, я езжу на BMW или на Жигули, на Jeep или но если у меня есть Jeep, чтобы выбрать между Jeepом и Жигули, я 100% не выберу Жигули, не дай Бог. Но если нет выбора, слава Богу. Но это не главное. Бог дает благословение. И хочет дать благословение. Но сначала, как после того, как наши руки освящены и посвятены Господу. Еще одно место Писания, а потом я перейду к основным заключениям. Первое Тимофея, да? 6 глава. Первое послание Тимофея, 6 глава. 9-11 стихи. Но проблема многих из нас, допустим, мы приезжаем сюда в церковь, к нам в церковь, Слово веры, и люди видят, пастор Сандей всегда такой, вокруг него все крутится. И мы думаем, вот вокруг меня тоже все должны крутиться, значит, сразу. Они же не знают, как пастор Сандей дошел до этого. Каким я был до того. Я не... Слушайте. Он ходит в костюме, он ездит на машине, значит, мы тоже будем сразу стать крутыми. Вот таким образом золото становится мамоном. И становится Богом человека. Я никогда не искал ничего из этих вещей. Я никогда не желал их. Никогда. Я не желал их вообще, даже потихонечку. Но они пришли.
Ani budu bega za taboyu когда ты ищешь не они, а Бога. Вы понимаете меня? 1 Тимофей 6, 9-11. А желающие обогащаться, видите, где проблема? Желающие. Если ты начинаешь искать это, если ты начинаешь желать этого, у тебя беда. Значит, ты служишь уже не Богу давно. Ты уже служишь Богу серебра. Желающие обогащаться падают в искушение и в сеть. Искушение, сеть, и во многие безрассудные и вредные похоти, чтобы вы поняли. Видите, это опасная территория. А все это начинается с того, что человек желает этого. Стремится к этому. Все, вся беда. Которые погружают людей в бедствие и пагубу. Ибо корень всех зол есть серебролюбие, которому предавшись, некоторые уклонились от веры. Люди уклоняются от веры, они еще в церкви. Они еще служат, они еще проповедуют, но они уже уклонились от веры давно. Это то же самое, как в Израиле. Они еще в стане, они еще вместе, но они уже не израильтяне давно. И сами себе подвергли многим скорбям. Те же человек Божий. Человек Божий. Вы слушаете меня? Ты человек Божий. Убегай этого. Просто не только блуда убегать, но написано, что убегать тоже от желания обогащаться. Стремление к богатству. Убегай! Убегай этого. А преуспевай в правде. Вот как нужно иметь настоящее процветание. Сначала преуспевать в правде. Благочестие, вере, любви, терпение, кротости. Преуспевай в этом, и я тебе даю гарантии. Если ты веришь в процветание, потому что я верю в процветание. Это другое дело. Если ты не веришь, ты преуспеваешь, ты живешь святостью, а потом сосокнешь полностью. Надо верить в Слово Божье. Процветание – это реальность. Но это не ставим это как наша цель. Наша цель – это процветаться сначала в правде, святости, но посвящение Господу. И мы верим тоже, что за этим все остальное прилагается. И это всегда будет так. Вы понимаете меня, нет? Я никогда в жизни не знал, что есть костюмы за $1000. Никогда не знал. Когда однажды мне подарили такой первый костюм, я подарил другому брату. Я говорю, никогда не могу одеть. Я убоялся, короче. А потом я дорос. Не менталитет у меня просто все там начали кипеть. И теперь все эти мои дешевле по $50 костюмы, по меня не все полностью. Я только в этом и хожу, но для меня нет абсолютно никакой разницы. И потому что я не искал его, но я начал просто привозить. Я не искал, зачем мне? Но потому что я начинал понимать, что Бог правды. Вот Джон Бивер, он тоже проповедник святости. Но когда мы были в столовой с ним, там был, престижная столовая, да, и наша сестра, которая торгует эти букеты, да. И они начинают говорить, чем вы занимаетесь. А она говорит, я торгую вот такие букеты. И я говорю, что, пастор, они меня одевают. Он говорит, какие у тебя? Они же. Оказывается, он знает эти все вещи. Он такой святой проповедник. Я говорю, я даже боялся сначала ему сказать. Он говорит, а я тоже одеваю именно такие костюмы. Я говорю, по $1000. Он говорит, да, вот. А некоторые украинцы послушали его, уже выбросили его костюмы. А он говорит, только такие я одеваю. Потому что он не ищет этого. Он ищет Бога. Когда ты ищешь Бога и процветаешь от Бога, это все догонит тебя. То процветание – это не проблема для искренних чистых сердец. Все это потом приложится вам. Допустим, однажды я шел из ночной молитвы, когда у меня еще не было ни машины, ничего, пешком. Я уже был изматанным такой усталым. Я говорю, Господь, пошли к нам в церковь, хотя бы одного человека, потому что тогда ни один человек из наших членов не имел машины.
Ni adna machina ne bila servo. So yes explico jan. I keta mu vremeni una suje bila greta pe social work. Ineto ni adna hoje work as machine. Ego preach the gospel atia ba na vos machine. So magli menya vazel. Потому что я был таким усталым. Представляете себе, у нас церковь была меньше года, и наши люди, еще не умели вести молитвы так. И я сам начинал служение новообращенных с 7 часов вечера до 9, а потом с 9 до 11 консультации, а потом с 11 до 6 утра я сам один вел всю ночную молитву. Проставление молитвы. Я стоял на ноги всегда до утра. Вот каждый пятницу так. И я еще должен идти пешком 1 километр с половиной, чтобы дойти до дома. После трамвая. И я уже замученный такой. Я говорю, Господь, пошли от человека, любим, от Запорожец, пускай придет, а тебе будет помогать довозить до дома. И когда я это сказал, мне так тяжело. Я говорю, я буду, просто чтобы облегчить это. И вдруг я вижу, как щит, вот эти большие щиты, которые на улице, где реклама делают, да, вот, big board, да. И я вижу, появляется передо мной видение. И там, как будто в этом big board, как машина, да, как экран, да, машина едет. И я говорю, что за машина? Я даже никогда не обращал внимания на него. Я даже не знал, на улице они ездят, но я даже не интересовался, как называется или что. Я даже не замечал машины раньше. Я только хотел создать эту церковь. И когда эта машина подъехала передо мной, я иду на улице. Я вижу, там написано BMW. Белая BMW. И Бог просто мне дал вот то, что я у тебя уготовил. Но только после 2 года пришла. Но она пришла. То есть я искал Бога. Я просил Запорожец, и тут BMW пришло. То есть, когда вы ищете Бога, вам не надо искать, вам не надо иметь это как... Даже не надо мечтать об этом ничего. Бог все это приложит в свое время. Поймите ваши приоритеты правильно. Аминь. Теперь я хочу вам дать некоторые конкретные шаги, как одержать победу, как искоренить серебролюбие или искушение в этом направлении полностью из вашей жизни. Несколько шагов. Первый шаг. Никогда боритесь в вашей жизни против зависти. Или как это называется? Когда ты видишь что-то у кого-то, и тебя очень за это имеет. Зависть, да? Да, воюй против зависти в своей жизни. Просто воюй против этого. Когда ты видишь что-то у кого-то, если это у него есть, у меня нет, благодари Бога за него. Слава Богу, Господь, это значит, что это его очередь, мое время придет. И одна из самых лучших путь, как бороться против зависти в своей жизни, это начинать благословлять людей, которые имеют. Евангелие от Луки 12-15. Написано, при этом сказали им, смотрите, берегитесь, любостяжание, ибо жизнь человека не зависит от изобилия его имения. Аминь. Следующее. Второй пункт. Будьте довольны тем, чем вы имеете сейчас. Просто будьте довольны. Когда наша церковь началась, я был журналистом на телевидении, 7 канале. Я получил в то время, в 95-3 году, по $200 в месяц. У меня была квартира от работы, то есть официальная квартира. Не снимаю бесплатно 3-комнатная квартира. У меня была машина, которую меня возила. Но когда церковь началась, я уволился с работы. Дело было так плохо, что у меня не было $150, чтобы платить за квартиру. У меня даже не было $5, чтобы платить за общежитие. Я вынужден убрать, но я потерял все, потому что я хотел строить эту церковь. Слава Богу, что у меня был друг, который учился в институте ГВФ, но Самсон его зовут. И я там, у него был сосед, 3 человека должны быть в комнате, но его соседи куда-то гуляют. И была кровать это свободна. И он меня принял в общежитие к себе. И я там жил до того, как наша церковь не стала на ноги. То есть, я никогда не смотрю на другого человека, что у него есть, что у него есть. Я должен делать свое дело.
Будьте довольны тем, что вы имеете. Первое Тимофея 6, 3, говорит, 3 по 8 говорит, хорошо, не будем. Будем только 6 по 8 стихи. Великое приобретение – быть благочестивым и довольным. Ибо мы ничего не принесли в мир, явно, что ничего не сможем вынести с него. Имея пропитание и одежду, будем довольны тем. Все. Вы поняли? Если вы не довольны пропитанием и одеждой, у вас уже проблема. У вас уже любостяжание. Если вы не довольны этим, если это вам не дает удовольствие, у вас неприятность. У вас проблема, дорогой. У вас проблема. Третье. Накопляйте свое богатство на небеса. Накопляй свое богатство на небе. Матфея 6:19. Не собирайте себе сокровищ на земле, где моль и ржа истребляют, и где воры подкапывают и крадут. Но собирайте себе сокровища на небе, где ни моль, ни ржа не истребляют, и где воры не подкапывают, не крадут. Где сокровище ваше, там будет сердце ваше. Пускай ваше сокровище будет в том служении, которое вы несете для Господа. В том ваше отношение с Ним лично. Пускай это будет всегда самое дорогое для вас. А то, что у вас есть, то, что нет, не... Вот мои пастыря, которые с самого начала со мной, они знают. Я всегда такой. Вот из Беларуси есть люди, которые меня знали еще, когда я в общежитии жил. Они еще ко мне приезжали, они помогали, и они все делали. Они знали, я такой же, как я был так. Теперь другая разница, я теперь ношу костюмы, да, я теперь в машине езжу, я теперь большая церковь, но все равно, не все равно, что есть, чего нет. Потому что наши сокровища всегда должны быть. Самое главное, то, что мы собираем. Если это будет у вас, я пророчествую вам, я смеливаю пророчествовать, что не будет границы вашему успеху. Просто не будет остановка. От роста до роста, от роста до роста, от роста до роста. И успех станет дешевым для вас. Успех. Оно станет легким и дешевым. Не надо будет напрягаться больше. Следующее. Что мы можем делать, что поможет нам избавиться от таких вещей? Научись посчитать все, что ты имеешь. Все то, что у тебя есть или у тебя нет, научись посчитать все за ссор. Научись посчитать все за ссор, как апостол Павел. У него тоже все было. И образование, и престиж, и достоинство. Но он посчитал все это за ссор, чтобы познать его и силу его воскресения. Да, и все посчитаю, Филиппийцам 3:8. Да, и все посчитаю, считаю, ради превосходства познания Христа Иисуса, Господа моего. Для Него я от всего отказался. И все посчитаю за ссор, чтобы приобрести Христа. У меня есть машина, у меня есть дом, у меня есть престиж, у меня есть друзья, депутаты, члены церкви, депутаты и так далее. Но это для меня ерунда. Ерунда. У меня есть друзья, миллионеры и так далее. Вы все знаете. Никто из них не более важный для меня, чем любого члена этой церкви. Не все равно. Поэтому никто не сможет мне сказать однажды, что вот, ты нас не слушаешь, поэтому мы тебя покидаем. Пожалуйста. Вы мне делаете помощь. Спасибо вам большое. Вы очень добрые. Всегда, когда они есть у вас особенно, именно тогда больше всего научитесь посчитать все за ссор. Наша церковь это не бедная церковь. Не по мере Украины даже. Но я даже не вспоминаю, даже ко мне в голову не приходит, что на что-то есть. Честно говорю. Даже я хожу в магазин, не приходится иногда ребятам помочь. 5 гривен иногда у меня нет в кармане. Вы не можете себе представить. Потому что для меня это не важно. Есть, все равно. Я кушаю, я хожу. Если надо, я достану. То, что у меня нет, то, чего Бог мне не дает, это значит, мне пока не надо. Если у меня нет, я не расстраиваюсь. Когда Бог посчитает, что мне нужно, Он даст. Следующий пункт. Будьте верны малом. Если Бог вам дал только одежду и пропитание, будьте верны Ему в этом все равно. Если Бог вам дает только 100 гривен в месяц пожертвования,
проявляйте максимум верност на эту 100 гривны. Будьте отчетливыми за них. Будьте ответственными за них. Не пренебрегайте их. Проявляйте максимум верности. Потому что Евангелие от Луки, 16 глава, 9 по 12 стих написано: «Я говорю вам, приобретайте себе друзей богатством неправедным, чтобы они, когда обнищаете, приняли вас в вечные обители. Верны в малом и во многом верен, а неверны в малом, не верен во многом. Итак, если вы в неправедном богатстве не были верны, то поверит вам истина, то доверит вам истиной. И если в чужом не были верны, то даст вам ваше. Будьте верны в малом. Будьте верны в малом. Бог любит нас больше, когда мы верны в малом. И Он всегда дает больше, когда мы верны в малом. Разве это не класс? Он все видит, в отличие от нас. Люди могут не видеть, но Он все замечает. Поэтому успех не случайный. Не бывает случайным успехом. Не бывает. Это закономерность. Это совокупность того, что Бог видит. То, что людям не видно, но Ему видно. Следующий пункт, который я что вы видели. Избежайте долга, кредитов. Не берите кредит, не берите долг, ни за что. Если вас не готовы благословлять, значит, это вам не нужно. За все годы существования нашей церкви мы никогда не взяли кредит. За всю мою жизнь я никогда ничего не одолжил ни у кого. Особенно деньги. Никогда не взял кредит. Никогда не взял займ. Даже 5 копеек. В истории нашей церкви то же самое. Мы никогда не берем ничего дайма. Притчи 22:7 предупреждает нас об этом. Если ты берешь займы, ты раб. Богатый господствует над бедным. И должник делается рабом взаимодавца. Как ты можешь быть рабом Бога и быть рабом взаимодавца одновременно? Все. Ты можешь себя вышекнуть, если ты ходишь в долгах. Потому что ты должен быть раб одного. Только одного господина. Господа Бога или кому-то должен. И последнее, то, что поможет нам сегодня, это 7-й пункт, да? Будьте даятелем, практикуйте даянием. Даже с малого, которое у вас есть, сейте. Однажды я был очень озабочен нашего материального состояния, как церковь. Потому что мы хотели переехать как раз в это здание. Вот эта сцена, здесь стоит $22 тысячи. Эти стулья, они стоят $80 тысяч, которые вы сидите. Каждый стул, на котором вы сидите, стоит $20. Ненули стоит $14 тысяч. То есть, для меня это было большим вызовом. Сразу, как церковь. Нам нужно было это делать в течение нескольких месяцев. Это больше $100 тысяч. И у нас не было это денег сразу. И я молился Богу однажды. И Бог мне сказал: если ты будешь давать. Я был под апостолом Тофом, но я ему не давал десятину. Представляете? Я думал, американцы зачем им деньги? Я думал, они уже богатые. Это мои глупости такое было. Неразумение. И Бог мне просто явно с утра однажды, я плачу ему: Господь, дай деньги. А он мне говорит другое. Как будто меня разорвало в кусочки, когда он это говорил. Он говорит, потому что я думаю, если я еще буду давать 10%, то из всего то, что мы получаем, это самое вообще все еще банкротство, еще больше. И поэтому, когда он мне это говорит, все, меня там ломки, короче. И рано с утра он мне говорит: ты должен, из все копейки, которые у вас приходят в церковь, ты должен всегда, первое дело, до аренды, до зарплаты, до ничего, первое дело, уделите 10% из всего, десятины.
I krom e tava dava isho pajet fane kak cerco. Este te bude cheta de la tverna. I te sek da bude blagas tavla tek lude katore huje te bia. U te bia nikada ne bude nikwatke shom taharoshe. Te nikada ne bude shime nikwatke kak cerco. Ya prishol da mo office ledu shiden. Ume ya isho preosapsio. Ya dalukas so ravno. Bishrinka etasakon. Ni plati te ni shivo ni kuda. Post le etava pato me bude mrashite va sa semi drukimi. Imen international delat I bog national podnimatnas. Bog ven bute da yatelem. Evangelot luki 6:30 wasem. Давайте и даса вам мерою доброю, утрясенную, переполненную, приложится на лоно ваше. Бог верен. Но сначала не забудьте Гехази. Не забудьте истребление 3000. Написано, не забудьте 1 Тимофея 6. Не забудьте всего то, что мы уже изучали. Если вы будете послушны и будете исполнять то, что мы говорили в этом направлении, Бог сбережет вас. И тогда Он сможет доверить вам много чего. Будьте благословенны. Слава Богу. Слава Богу.